Всім привіт! Сьогодні у нас 1 червня, перший день літа, і перший день, коли ми з вами на місяць розбираємо фінансову стратегію, з якою вам потрібно буде працювати. Запитаємо у підсвідомості, яку энергетику я транслирую финансам да вот э, как говорят есть стратегия бедности если вы говорите вот я этого не достоин там и куча всяких запретов типа э, деньги это опасно деньги это тяжело э, там, ходить не вредно или еще что-то. То есть подсознательно вы транслируете такую стратегию финансам, вселенной. И она просто отвечает вам на ваш запрос. Типа, вот, допустим, у меня то-то, то-то. Вселенная такая, о, окей, у тебя то-то, то-то. Ну, получил. Да? Так вот, выбираем число от одного до 10, запятая, да, какую энергию вы показываете вселенной по поводу финансов. И это то, чем вы будете работать в течение месяца. Итак, те, кто выбрал число 1, у вас вот такая картинка. Посмотрите внимательно, о чем она для вас, что вы видите и как важно решить то, что вы увидели нравится она вам или не нравится. Если что-то непонятно, пишем в комментариях, будем разбираться. Те, кто выбрал число 2. Те, кто выбрал число 3. Те, кто выбрал число 4. Те, кто выбрал число 5. Ті, хто вибрав число 6, ті, хто вибрав число 7, ті, хто вибрав число 8. І ті, хто вибрав число 9. Як працювати з картками і як собі. Трактувати те, що ви тут побачили. Ну, наприклад, дивимось, да, яку стратегію ви транслюєте. Да? Що на цій картці зображено? Наприклад, да, хто що побачив? Ну, наприклад, я побачила, що е, я беру от вселеної деньги, а в банкоматі і приходять ко мне найкращим образом.